Старик сидел с внуком у костра. Мальчишка спросил: «Дед, а как понять, что любовь настоящая?» Старик бросил в огонь сухую ветку. Она вспыхнула ярко, жарко и быстро сгорела. «Вот это страсть!» — сказал он. «Горит громко, горячо, но быстро уходит». Потом положил в огонь толстое полено. Оно горело медленно, но давало ровное, теплое пламя всю ночь. А это любовь. Она не всегда кричит. Она греет постепенно, верно, долго. Понимаешь, дружище, любовь — это не когда крышу сносит, а когда сердце тихо говорит: «Тут мое место». Это не бабочки в животе. Это когда человек становится твоим домом. Настоящая любовь, как костер в холодную ночь, не пылает, но спасает. Хочешь еще одну, такую мудрость, чтобы аж в груди сжалась? Тогда ставь лайк и подпишись, если еще не подписан.